Насчет Бельгии. Вот я рассказал, что я поехал в Бельгию, что я хочу сделать такой социальный эксперимент. Год в каждой стране оставаться европейской, ну как, пожить, поработать и там, понять какой-то свои какие-то свои эмоции. Вообще, как мне нравится эта страна, не нравится. В общем, хорошая идея. И мне сразу же, когда я это сказал, меня пригласили в нескольких, и в Германию, и в Норвегию сразу пригласили. Огромное спасибо этим людям. Но я уехал из Бельгии на какое-то время, потому что там нужно было прописаться, да? Вот. И эту прописку надо было ждать. Чтобы там просто не ждать, у кого не напрягать людей, у кого я остался, я вернулся сюда и здесь ждал. И вот как раз вот завтра у меня уже есть билеты на завтра на Брюссель. Но я не поеду, потому что, вот я рассказываю почему. Во-первых, вот этот друг, кто мне делает эту прописку, обещал позвонить. Он позвонил в мэрию и спросил, что нужно, чтобы вот, в общем, там я мог полноценно искать работу, да, полноценно, ну, вообще получить резиденцию бельгийскую, вот эту карточку. Ему сказали, что вот нужно, чтобы он был прописан, и нужно, чтобы у него была работа. Если у него нет работы, вот как у меня, как бы я говорю, я буду искать. Они дают на 3 месяца тогда. В общем, такая там система. Тебе дадут эту резиденцию на 3 месяца. За 3 месяца ты должен найти работу. Я ее не найду за 3 месяца, понятно, потому что я ни по-английски, ни тем более по-фламандски я не разговариваю. Так вот, я повторю, хорошая эта идея, и, возможно, я ее все-таки реализую, эту идею вот так вот пожить, но не год. Наверное, все-таки год жить это сильно вообще. Ну, я почему хотел год пожить в каждой стране, потому что как бы понять об этой стране можно, когда ты живешь и летом, и зимой. Да, потому что, например, вот в Испании есть хорошие месяцы, есть плохие. Чтобы понять полностью вообще какую-то страну, надо пожить, чтобы там и зима была, и лето было, и чтобы какое-то сложилось впечатление такое более адекватное, более полное. Но я английского не знаю, к сожалению. Учить английский язык, блин, он нужен везде. Как минимум нужен в Бельгии хотя бы с английским, без фламандского. То есть у этого друга, у которого я остановился, это фламандская часть. И там, в общем, говорят по-фламандски. Но если бы я знал английский, я бы нашел работу и, в общем, бы смог тогда снять какую-то квартиру, там, потому что цены вообще раза в 2-3 дороже. Там и зарплаты дороже, больше, конечно. Но и, в общем, расходы такие же большие. Поэтому то на то и получается, как в Испании, что у тебя останется после расходов, там, после выплат за квартиру и там, в общем, на продукты, также и там. Если это я и продолжу, то есть я попробую это все-таки продолжить эксперимент, лучше его делать летом. Потому что эти североевропейские страны, ехать туда совершенно не хочется. Вот сегодня, смотрите, сегодня 11 декабря, днем был 21 градус. Вот сейчас, вот как видите, ветра нет, но вообще прекрасная погода, шикарная, декабрь, вот представьте. Поэтому в такие страны лучше поехать летом, если что-то попробовать, и не на год, я бы сделал на месяц, ну на 2 месяца. Кстати говоря, если, опять же, в силе приглашения из Норвегии и из Германии, куда меня приглашали, давайте попробуем, может быть, в июне, например, если это вам удобно будет, попробуем, сделаем этот эксперимент. А вообще, вот я хочу сказать, человек так устроен, вот всегда ему кажется, что вот где-то есть место получше. Вот есть вот это, где я живу, там я, может быть, жить в Москве, могу жить в Питере там, или в Саратове, но где-то есть вот еще лучше, еще лучше. И я здесь живу 20 лет, и мне кажется, ну вот там, где в Бельгии, я перед поездкой, у меня такой настрой, такое настроение, такие эмоции. Мне казалось, вот я сейчас там что-то, целый год буду в новой стране,
Я там побыл 10 дней. Ребята, конечно, мне вообще улетучилось это настроение, когда я все это посмотрел, какие цены. В общем, когда ты видишь, что тебя никто не понимает, ты видишь вот эти ветра, это вот в Бельгии, а это я был в Остенде, город Остенде, это на побережье. Вот на побережье моря, вот это северного, в общем, океана, там рядом, прям там через пролив Ла-Манш, практически там уже Англия, вот это вот место. И, в общем-то, те люди, которых я знал, их, ну, мало, там, семья, они работают, то есть я там один, и никто меня не понимает, в общем, так все грустно стало мне, вот. И поэтому я вернулся. Но хотя, вот я говорю, что у меня были билеты, я хотел все-таки ехать, все-таки добить, хотя бы попробовать сделать резиденцию и вернуться. Но вот не получилось так. Так что, может быть, я повторю этот эксперимент, но летом, да, с другими странами. Но, блин, английский нужен вообще, конечно. Хотя бы какие-то, ну, базовые какие-то знания, хотя бы хоть как-то, да. Там, если, например, искать работу, да, или хотя бы как-то с людьми разговаривать, ну, пусть там не о политике, там, не знаю, не о жизни, но хотя бы вот так в бытовом как-то хоть что-то. А я в школе учил французский язык, который, тем более, не помню уже, без практики. У нас сейчас город весь развесили огни, тем более сегодня выходные, люди все вышли, тепло, вот я говорю, перед Рождеством, все за покупками.